Алданский клуб мастериц открыл свою первую выставку. В мир эстетики и мастерства погрузилась наш корреспондент Татьяна Вахнина. Плетеные корзины и хлебницы, вязаные шали, украшения из бисера, эксклюзивные предметы интерьера, мыло ручной работы. Чего только нет на выставке ярмарки. Покупку по душе находят и стар, и млад. Гости ярмарки выбирают приглянувшийся шедевр не только по критериям функциональности и полезности. В первую очередь алданцы оценивают творение с точки зрения эстетики и мастерства. Когда окунаешься в такую атмосферу, то просыпаются новые эмоции, новые чувства, и приятно за те работы, которые люди сделали своими трудами, за их энтузиазм, за их воображение, как они это делают, и то качество, с каким это сделано. И, в принципе, то, что видишь, оно тебя заряжает. На выставке ярмарки авторские шедевры представили мастера и умелицы со всего Алданского района. Наиболее массовое великолепие у членов клуба городских мастериц. Среди гостей, поклонников и ценителей их творчества было немало. Приходят посмотреть, что новенького кто-то придумал, у кого-то что-то купить, у кого-то похвалить, с кем-то поделиться, у кого-то себе на заметочку, в кубышечку взять рисуночек, там, изделие какое-то. Поэтому обмен опытом он всегда приветствуется. Получив приглашение к участию в ярмарке, мастерицы с энтузиазмом окунулись в подготовительные хлопоты, взяв на себя часть организационных задач. К их решению мастерицы подошли творчески. Хозяюшки в русских народных костюмах подчивали гостей чаем и домашними пирогами. Чтобы все, не только изделия были красивые, но и мастерицы сами были красивые. Поэтому мы стараемся поддерживать это, как традиции наши. Участие в городской выставке ярмарки стало вторым выходом в люди для клуба алданских мастериц. Первый состоялся на праздновании Дня народного мастера. В этот раз рукодельницы подбирали экспонаты для выставки таким образом, чтобы шедевры как можно более полно отражали многогранность творчества и степень мастерства членов клуба. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан.